МТ-0, не обессудь, к тебе как к человеку вопросов нет. Я тебя лично не знаю, ты сегодня уж очень резво ехал, из второго ряда, аж все ауриги раскидал по трассе, на ровной дороге без поворотов. Ты знаешь, мне не по кайфу, когда играют нечестно. Если у тебя там какие-то настройки, это твое дело, но я играю честно, поэтому, если я тебя увижу, я буду выходить из гонки. И еще, Бекбаха, мне не надо рассказывать басни про то, как ваша команда правильно распределяет нитро. Я знаю очень хорошо, где это работает, а где нет. Я авторитет, блядь!